Всем привет, друзья, с вами Сникер, и сегодня начинается новое прохождение. Ну и, наверное, на этой же серии, скорее всего, закончится. Это Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes. Это пролог к Metal Gear Solid 5 Phantom Pain. И все. Особо я больше ничего не знаю, потому что ни в один Metal Gear не играет, это будет... Не играл, это будет первый Metal Gear, который я поиграю. Начинаем новую игру на уровне сложности обычный. Я не знаю, что как. Сейчас увидим. Понятия не имею. Так, в те времена, когда мир еще делился на Запад и Восток, босс, создательница спецназа и герой Второй мировой войны, дезертировала в Советский Союз. По приказу правительства США, ее последний ученик, Naked Snake, убил ее. У дезертиста босс был не более чем прикрытием. И ей приказали принести себя в жертву. Медленно считаю. Босс пользовался Снэк, чтобы убедиться, что наследие философа денежные фонды, находящиеся под контролем советской армии, перейдут к Америке. За это выдающийся успех Снэк получил имя Большой Босс. Разорвав отношения с армией США, Снэк начал искать сторонников с помощью Казухиры Миллера, человека, которого он встретил прямо в зоне военных действий. В 1974 году в Карибском море... сами читай. Нафиг. Все, тут уже советы пошли. Начинаем. Сабиты, надеюсь, кончены. Told us everything. Don't worry, I kept my word. He didn't suffer long. Here. You earned it. How's it feel to play the traitor? No more war games. You're a real man now, soldier. Ricardo Chica Valenciano Libre. Give my regards to your boss when you get home. Даже музыку написали. Классно. Это мне нравится. И что за жуть у пацана, блин? Наушники были в сердце. Ну или не сердце, а в груди. Чтобы, не знаю, чтобы ему не скучно было, он слушал свое сердце. Или еще для чего. Да. Thank you.
10 days ago, we got reports that Paz was still alive. She survived. She was rescued by a Belizean fisherman who found her drifting in the Caribbean. So what's the plan? Silence her before we're compromised? No. I've got something else in mind. Our friends at Cypher suspect Paz could be a double agent. She's being held for interrogation at a camp on the southern tip of Cuba. Black site. Nice. A slice of American pie on communist soil and out of U.S. legal jurisdiction. The upcoming inspection of Mother Base has to be connected somehow. The timing's too perfect. The UN's nuclear inspection. My guess is they're trying to corroborate Paz's leak. We're an army without a nation. Word of our capabilities gets out, and we'll have the whole world out to shut us down. Having an American private intelligence agency involved is bad news. Cypher's the ones who sent Paz to us in the first place. She knows the true nature. Right. Paz is our only link to Cypher. If she's still alive, we need her on our side. Череп, командир Ксов, личность неизвестна. Понятно, тут хрен узнаешь, кто это. Что за обожженных типов вообще? Но это можно открыть, это Фантом Пэй. Чем они, кстати, ксов стирают? Видимо, они нифига не ксов. И попали они сюда не сильно законно. So who's the other target? That would be Chico. He's being held in the same area as Paz. Last radio contact was 40 hours ago. Find them both. Bring them back alive. Enter the compound from the south cliff. Secure Chico and Paz, then report back from the rendezvous point. Send a chopper from across the Cuban border. You should be back at Mother Base in time for lunch. You'll probably just miss our guests. The only catch is you go in solo. The politically sensitive nature of the mission means backup is not an option. Fine. I like some alone time now and then. Как молодость мы, он не сильно стар. Kept you waiting, huh?
Просто охренительное вступление. О. Это наш типа коммуникатор. С картой там совсем нужен. И вот. Я никогда не играл. Mission info has been updated. This is an infiltration mission. You've got to stay out of sight. Before you go any further, use your binoculars to recon the area. What do you see? Press the call button to get more intel. There's a door in the fence. Okay. Your binoculars are equipped with a directional microphone. You should be able to listen in on whatever they're pointed at. Ой, это хорошо. Это как-то резко довольно, конечно, все это у меня происходит с мышкой. Оп. You could either break through the fence or go around. What do you think? Я не знаю, сейчас я всех помечу. На всякий пожарный. Это кто зевнул? Снейк, что ли? Так, ладно. Лечь как? Он об этом я не знаю. Keep low. You can check the controls on the pause screen. Пауза, да. Меня вот сейчас уже могли заметить, потому что я что-то как-то да. А, все понял. You can move horizontally left or right. If you do that holding the dash button, you'll move faster. Не двигаемся. Почему так ползет? Ползи передом. Ну ладно, ладно, помаленьку осваиваем азы. По-моему, тут стелс полегче, чем в предыдущихся, хотя я не уверен в этом. Что у нас из оружия, кстати? Пистолетовый, это уже транквилизатор получается. О! Нормально. А как, блин, я не знаю, надеюсь, они на света засыпают. Хотя я в этом не уверен. Куда надо вообще? Карта, так, что это? Место посадки. Ага. Где мы? Место посадки. Снейк. Нам нужно сюда. Все понял. Там, насколько будет, не только Чика спрятан и пас, но еще и другие пленники, за которых дадут бонус. Ну, если мы их спасем, дадут какой-то бонус, по-моему. Слава богу, ничего не надо взломать. Снейк все делает сам. Красавчик. Все понял. Да вроде пока нет никого на пути. Если нас палят, здесь такая фигнюшка, типа замедление времени. А он тошняга может спалить. Что-то и сюда что ли едет? Твою мать! Это на самом деле неожиданно. Замечательно. Теперь нам бы снять того на наблюдательной вышке. Надеюсь, меня еще не заметил.
Готов. You should move the bodies of enemies somewhere out of sight. Он что, упал? Да его там не заметят. Так, мы движемся в правильном направлении. И это хорошо. И коробки, по-моему, Ground Zeroes нет, кстати. Это уже будет именно в Phantom Pain. Contact me if you need advice. Head for the old prison. You'll find the targets there. Ну ты, конечно, красава. Ну что-то сюда приближается. Не очень хорошая. Так. С какой стороны? Ага, и сюда повернем, да? Нет. Не сюда. Кто-то еще есть? Твою мать. Какая. Я надеюсь, ты меня не заметишь. Господи, прошу. Ясно. Что это было? Давай, ну сейчас тут не получится. Так что бежим. Вот, вот и кончился весь стелс. Ну попробуем повоевать сейчас. Ты чё, пушку поменял? Не понял. Это почему это? Да и ладно, с этим тоже нормально. Где моя пушка? А, тебя же спрятать тут можно это, чё, на парашюте она улетит. Ё-моё, я совсем забыл про это. Где наш разрушитель? А, или нельзя тут? Что происходит? А, не-не, всё-таки я прав был, да. Тут еще этих парашютов нет. Я снял глушитель нечаянно. Ну-ка. А, это фонарь. Где мой глушак? Что происходит? Куда я его прошляпил? Ладно, я у него стрельнул. Вот, бред. Ладно. Чику будем спасать в боевых условиях. Так, разрезать мы тут не можем, понятное дело, да? А вот эту штуку не можем? Разрезать нет. Не могем.
drop on you. Keep your guard up. Out. Так, ладно, пусть они меня ищут. Да. Чуть не получилось. А где вход-то? Вон с этой стороны, да? Так, открываем. Блокпик. Ничего нажимать не надо, слава богу. Так, вот ты кто? Здорово. Ну ты не Чика. Так, что это? Место посадки. Marketplace. Marketplace. Давай. Тут он, да, тут. Не-не-не. Можно так пробежать. Но главное не свалиться, конечно. А, ну. Прошли по-боевому. Пойдет. Как вертолет вызвать, или он сам прилетит? Это же место посадки, да. Да я понял. You can pull them out too if you want, but just don't forget the targets. Так, вертолет сюда прилетит? Так, подожди, какая статистика? Нет. Настройки. Так. Так. О. Please select a landing zone. Все, они меня потеряли. Ну что такое? А, господи, селект, я что-то тупанул, ладно. Landing zone confirmed. Давай. Roger that chopper request. It's headed your way now. Сейчас мы всех спасем. А, блин, их надо было... Ладно, их можно всех сюда притащить и отсюда уже уйти потом. Ладно. Боевая тревога? Это почему? Вы в штатный режим вышли. Алло. This is Morpho, arriving shortly at LZ. Так. Странно, что на базе никто этого не замечает. А, они труп нашли, вот почему. Загружаем. А у нас еще есть дела. Okay, target is in.
переключимся на наш пистолет. В принципе, можно теперь всех их сюда перетащить. Тут же у нас никого нет. А, нет, походу есть. Ножки есть кто или нет? Я пальнул, потому что светит ярко в глаза. Так, ладно, идем за следующим. Это Чико, подождет он. Chico, it's me. No! No! Go away! Go away! Get off me! Chico, get off! Keep it down! Go away! Chico, calm down. Что ты сделал? Задушил пацана, поди. Да нет, скорее всего, так. Удушил, чтобы он прилег. Успокоился. I got Chico. And boss. Not here. Are you sure? Pretty sure. Is Chico able to walk? Hold on. Not gonna happen. You'll have to carry him out there. Okay, boss, change your plans. Haul Chico over to the rendezvous point. We'll get Posse's whereabouts out of him once he's calmed down. I've marked the RV on your map. Okay, now carry Chico there. Все понял. Не проблема. Бежим. Не, ну тех парней тоже надо, как бы. Да я знаю, где я это увижу. Great. You reached the RV. Put the target down for a minute. How's he doing? Нормально. Chico, where is Paz? She's dead. When was this recorded? She's dead. Что-то парень совсем паник. Пас, видимо, подруга его лучше была. Okay, now use your iDroid to call the chopper for pickup. Понял. Please select a landing zone confirmed.
Так, сейчас с этих сначала. Roger, dispatching chopper. Этих сначала мы доставим. А потом уже и Чико. Я его взял, чтобы прикрыться дождя чисто. Он живой хоть? Вроде сидел живой. Ну когда что-то он на нас висит, не очень живым он выглядит. Хоть бы мешок ему надо было снять, кстати. Чтобы он хоть видел, кто его несет. Это не совсем безопасно для нас. Ну да ладно. Я надеюсь, всех разом можно тоже кинуть. Вот, еще один. Сейчас мы всех все оформим. Всех возьмем, вертолет-то довольно массивный. Унесет. Унесет. Народу и заключительно. Пас. Поехали. Tape on record while he was being moved. Try using what you hear to find Paz. If you're still not sure, listen to the tape again. Сейчас понял. Где-то возле вертолетной площадки, там ворота должны быть большие, так что... На самом деле, хер его знает где. Где вот тут вертолетная площадка, скажите мне. Сейчас выйдем, узнаем. Походу мы эту полбазы сейчас перефигачим. То есть она... Ох ты. Так, а вот опять попробуем по стелсу. Хотя... Execution down.
about to do it now. Right. I'll go. Tell him. It's another person. Yeah. That escaped prisoner might have intel about the base. Что, они упадут, нет? А, их, походу, не прошибло, да? Все. Все, хорошо. Так, теперь ее куда-нибудь в тенек отнесем. Осталось в кустике. Кстати, а тот тип на вышке, интересно, проснулся или как? Он что, не сообщит своему начальству о том, что с ним произошло? Так, а подпрыгнуть никак нельзя? Ладно. Фиксим. Где у нас глушитель? Интересно. Опа. Опа-опа. You should try listening in on those soldiers. Even casual chatter could reveal something in a place like this. Ух ты, ё-моё. Вот это я беспалевный. Ну и вот этих чуваков-то послушать. Все же я надел-то, а? Кстати, флаг. Я понятия не имею, где находится нужное нам место. Я про то же. Надо башню. Ой, башню, господи. Залетную площадку найти, да? Почему ты задом ползешь? Господи, что за тут немножко, не знаю, странно сделано направление, нужно привыкать. Да почему ты жопой ползешь? Странный ты какой-то. Ага. Вон они, те ворота. Ну что, прям туда надо? Надеюсь, что нет, конечно. Не, ну, смысл надеюсь. Надеюсь, все удачно будет с этим делом у нас. Как-то только попасть, я вон вижу какие-то леса там. Может, они будут... Показалось. Ну ладно. Ух ты, мать, там этот. Still searching for Paz? Try interrogating some of the Marines. They must know something. Put the squeeze on them.
звать. Вот это я сейчас палюсь. Ой, спалюсь, а. Так, этот сверху ничего не делает. Ну хорошо. Возьмем, пока не поздно. Можно, кстати, вот, по-моему, на этот броневик сесть и просто всех расфигачить. Я вот, конечно, не знаю, но, возможно, вот эта дверь откроется. Псю! Чихают пацаны, непонятно, дождик идет, холодно. Не понимаешь, типа, быстрее по всем, куда? Мы, конечно, спали сразу. По-моему, эта дверь открывается, потому что внутри там что-то есть. Скажите, что у меня... Нет, она нет. А, нет, она открыта. Вас где-то здесь, по-моему, где-то в этой области. Это что такое? Тут есть камеры. Я слышу что-то похожее, но... А, вон он. Ты на меня запалил, что ли? Интересненько. А и вот этим пистолетом можно сбить? А, тут чувак стоит. Я вижу. Как там очевидность? Так, тихо. Я не знаю, что получится, нет? Надеюсь, что да. Тихо. Вот. Отлично. Как я хотел прям. Усни! Я вас понял. Оба!
где моя пушка? Опять? Крыса, я говорю, господи, я думал, какие-то роботы. А, вот мы ее нашли, все, я понял. Боевой стиль. Да капец какой-то, а. Дверю к этому соусу надо стрелкать. Не очень простой. Я ж уже раз играю. Надеюсь, вопросительно. They're standing down. Make contact with the target. Всё понял. Это пас. Господи, открой дверь. Чего смотрел, сразу открывается, она вон там на грани гибели почти, как орала. Как резали. Ну, я, скорее всего, прямо резали. Пас. Чё-то так говоришь, прям как будто в стелсе, но... Я там полбачи захерач. Пас Артега Андраде. Двойной агент. Андраде. Не, ну это ты, конечно, здорово придумал. У него потрошит на этот лук пистолет. Я надеюсь, его камера не спалит. Ой, надеюсь, не спалит. Что это такое было? Оно, походу, уже немного это... бреду. Да ладно, успокойся, сейчас вытащу. Надеюсь, даже без боевого контакта. Кто сказал? Ох, твою мать. Ты правильное решение выбрал. Твою мать, бывает тревога, это не очень хорошо. Это что, грузовик? Место посадки. Rain. Rain.
Это кто? Откуда? Сверху, что ли? CP, this is Zulu 6. That girl is missing. It appears she's escaped. Over. This is CP. Understood. Commence the search ASAP. Do not let her get away. Out. They've discovered Posse is missing. Roger! Оп, оп, оп. Так. Так. О, он это вообще замечательно. Вот он. Ой, поживи, сейчас будет замес. Чем убивать эту хрень сейчас? Бронированную вообще непонятно. Это Metal Gear, ага? Когда я превратил его в какой-то шутан. О! Нифига себе, я снесло. Да. Да, да, спасибо, блин. Надо как-то получше проходить это всё. Что-то я не думал, что выпустят. Опа. Это мы где сейчас? Так. Господи боже. Так, ага, лично это не сможем, конечно. Я даже не понял, где меня заспанило вообще. Так. Убить вот, ну в смысле. О, 4 надо, да? Господи боже. Оп-оп-оп, манса-манса. Подживи. Пусть меня бьют, ладно, я еще там живу побольше, у меня жизни, чем у тебя, это вообще изношенная. Contact! Send me a flashback! Over! This is CP!
Господи, жив. Твою мать, я сдох. Автомата нельзя взять, а стрелять обычного нет, да? Интересно, как вы хотите, я уже... Контрольная точка у меня уже... Считаю, в тревоге. Ладно. Да ладно. Он в сон ушел. Все. Да ладно. Все, она уже, короче, едет немножко. Кто-то едет. А это бронетранспортер. Живи, господи. Так. Попробуем на безопасную точку выйти. Я понимаю. Что это? Что это такое-то? Что было? Ладно, не важно. Я даже там ничего не видел. До сих пор тревога, насколько я помню. Но они, короче, на взводе. Лучше бы ты молчала, мы тебя уносим тут на секретной базе, и никто не должен нас слышать. Это неудачно прошло, потому что сейчас, скорее всего, прожектор на меня прям развернет. Что у тебя в животе? А, я иду прямо на ту точку, откуда я по идее должен был прийти. Ой, ну не по идее, я и пришел оттуда. Ой, а тот-то ожил, что ли? Или он просто светит в эту сторону? Нет, там за ним никого нет, по-моему. Так что идем, в принципе, спокойно. Парень аж на крышу залез, проверяет нас, а? Везде ищут. А мы спокойненько уходим. Теперь можно и ускорить. Вертолет, пожалуйста. Roger that chopper request. It's headed your way now. А лучше по смеси истерично, чем стани. Чем тебя бить? Она уже привыкла к этому, наверное.
Господи, что же с тобой делали-то, а? Бедная девочка. Где вертолет, твою мать? Не могли тут неподалеку где-нибудь зависнуть? Они вблизи вон его тут не могут засечь. Да что, он чуть-чуть отлетели и все. Давай, давай. И по-моему, насколько я знаю, на этом сейчас и закончится пролог. Но мне пока все охренительно просто нравится. Но к стелсу надо мне привыкать, потому что я, ну, не особо играл в стелс игры. Ну, слишком жестко не играл, так что надо подзадрачивать чуток. Слышите, как она рада? Вылезаем вместе с ней, наверное. А, да, покиньте базу вертолет, все. Как они ничего не видят? Рейтинг Б, еще на Б, я думал, вообще очень плохо будет. Потому что... Ну, вообще, в общем, ужасно. Ладно. Загрузочка идет. Сейчас, по-моему, будет ролик. Когда тут должно быть очень рад. Снег. Ох ты же, ё-моё. Медик! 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 Что-то какой-то капец. She's rigged. Damn it, we were set up. We gotta get it out. Ахренеть. No time for anesthetic. We have to open her now. Hold her down. Hold her down. Без анестезии, да, ну ей не так уж и больно будет. Она как-то привыкла. Это будет жестко. Пузо спарываем. Кишки засунули. Босс. Но кишки не вывалились, слава богу. Твою мать, как это влезло вообще в нее? Я с этим жила спокойно. What's up, Huey? Our guests are right on time. Document destruction and hangar decontamination are complete. AFVs have been stowed away, and Zeke
on the seafloor along with a nuke. Everyone's got their story straight. The guided tour will be wrapped up by the time you get home. Make me proud. By the time they leave, I'll have the IAEA praising us as the poster boys for world peace. Out. Tower, this is Morpho 1. Do you copy? Can't get through. The link seems fine, but... Опа-це. Это мы на базу, да, прилетели? Чё-то, походу, они не сильно стали воспалять. Look, Commander Miller. Спасаем наших пацанов. О, твою мать, ракета выпустил. Пацаны до конца защищают. Твои уже. Там эти ролики прям заставляют с этой музыкой. Кодзима умеет. Кодзима найдет. Казухира Касмиллер. Военный стратег. Что там дальше? They played us like a damn fiddle! Give it back! This isn't right, that was ours! We built it, dammit! You spy bitch! Come on, start talking, bitch! Come on, get up and start talking! It's all right, we got it out. There's another in my... No!
А где еще одна буква? Куда ее впихнуть-то можно? Тоже где-то в кишках, наверное. Дым был виден даже с прибережья. Некоторые СМИ возложили вину на катастрофу, на жадную дать денег частной армии после заявления о том, что один из нас. Вот это на этом месте оборона публично сделала, что ни США, ни союзники никаким образом не связаны с этим происшествием. Могут отвергнуть положение, да? Нет, сложность жертв точно не выяснена, выживших ничего не известно. Тем не менее, прямо перед происшествием и сразу после него вблизи объекта было замечено несколько неопознанных военных вертолетов там. Или чего? Господи, надо быстрее читать. Your favorite song. Никола Барт. Immigrants wrongly executed. But their death served as a message to others. That ours is a society that murders the innocent. Do you too believe your sacrifice will change the world? Все, на этом пролог закончен. Мне дико что-то доставило, что ну я раньше МГС не играл, но этот что-то мне прям доставил, особенно своими роликами, очень длинными, очень охранительными. Я надеюсь, вам понравилось это мини-прохождение. С вами был Сникер Мульти. Надеюсь, вам понравилось. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи и пока. Stop hurting.